Вау! Мы думали, когда лучше провести ретрит, и мне кажется, что самое-самое время это действительно делать этот месяц 7. Причем сегодня день 7. Поэтому папаха будет свистеть, техника гнать. Ну, вот такой вот процесс. И я рада, что мы с вами собрались. Прямо у нас онлайн. Вы точно так же можете проходить этот процесс. Главное, я здесь и сейчас. Снова набрали воздух. В общем, я была когда-то у Ирины онлайн-практике, и я подумала, делая эту практику, если я делаю ощущение, просто не будет. Я признаю, что рядом со мной может происходить что-то серьезное и великое. Да, как что у нас такая. Так, мыло. Ой, какая прелесть. Я очень волнуюсь, мне очень страшно. У меня одно желание, самое заветное, обнять Милану, которая